как не стареют наши учителя, которые, несмотря на свой возраст, продолжают свою педагогическую вахту, не зная усталости, они порхают по гимназии, обучают детей, отдавая им теплоту своих сердец. Богом у нас можно назвать любого учителя, но среди них хотелось бы выделить ветеранов педагогического труда. Наши учителя – самоотверженный народ. У меня такое впечатление, что они постоянно находятся в школе. Приходишь утром в гимназию, учителя уже там. Уходишь из гимназии, они еще да. С наилучшими пожеланиями к вам выпускница 11-го Б-класса Антоневская Мария, роман «Белой акации и грозья душистые». огромным, великим праздником. Вы действительно вот совершенство, как было сказано ранее. Вы всему нас научили, вот всему, что пригодится нам в жизни. Спасибо вам огромное, низкий вам